А что еще? Ты еще хочешь туда кинуть, да? Да, туда кину. О. Ну, давай. Мне бубуга нету. Да? Ну давай. Не-не-не. Не попал? Достать? Да, пытаюсь. Держи. Я достал. Попал. Вау. Не страшно? Кидай быстрее. Попал. Папа, ты, пап. А. У тебя в карманах все? Папа, ты. Ага. Ух ты. Оба. Кинул? Еще чуть-чуть. Еще чуть-чуть? Давай, кидай и будем смотреть, как они горят. Ну что есть? Папа, кто там? Где? Где там? О, давай кидай быстрее. Смотри, они сейчас потухнут же. Атуха. Да, надо закрыть. Открыть. Угу. Вау. Все, закрыли. Потом еще кинем, хорошо? Еще есть. Загорелось там? Да? Загорелось. Пускай горит. Или хочешь вот эту кинуть еще? Да. Давай. Ого. Какое пламя, да? Да много. Много огня? И там горит. А куда там уходит он куда-то? Да уходит. О, ну давай. Давай. Надо... Опа. Не попал. Нашел? Давай, кидай. О, все, молодец. Все, пускай погорит, ладно? А потом мы с тобой еще обязательно с тобой кинем, окей? Хорошо? Еще много. Ну ты возьми пока, приготовь для следующего раза.